104 прием. На приеме. Не пройдешь, не пройдешь. Куда идти? Развернуться вправо-влево. Все-таки в Москву позвони, а то тут у нас говорят незначительные конфликты по телевизору. И это значит бои в окружении и уничтожение контролей. Не пройдешь, не пройдешь. Куда идти? Развернуться вправо-влево. А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. Что предлагаешь? Мне некого к тебе послать. Некого послать. Сейчас
Идет помощь, но где пока не знаю. Колонну, которая к нам шла, заблокировали. Идет бой. Прием.